друзья, конечно же, хотелось бы продолжить наш концерт. И следующая композиция как раз-таки будет с нашего нового альбома. Она называется «Жар птица». Поехали! Что каждый против всех и каждый за себя. Не каждому дано поймать за хвост жар птицу. Не упусти свой шанс, ведь он не повторится. Когда в твоих руках жар птица бьет крылом, тогда вокруг тебя всегда светло, как днем. Растопит в сердце лед, уставшая душа отправится в полет. Все грани бытия себе откроет вновь, даря другим тепло и новую любовь. Не каждому дано поймать за хвост жар птицу. Не упусти свой шанс, ведь он не повторится. Когда в твоих руках жар птица бьет крылом, тогда вокруг тебя всегда светло, как днем. Свой шанс, ведь он не